Как вылечить самый сильный кашель? Дамы и господа, этим средством мы пользуемся давно, и оно очень эффективно. Для приготовления этого средства нам понадобится желток, желательно домашний, мед, теплое молоко и сода. 1/4 часть чайной ложки соды мы добавляем к желтку, чайную ложку меда и хорошо перемешиваем. Молоко важно, чтобы оно было не горячим, градусов 40. Самое главное, не кипяток. Добавляем желтковую смесь и все перемешиваем. Наше чудо-средство от кашля готово. Выпиваем молоко на ночь в течение 5 дней. Даже самый сильный кашель пройдет. Мы избавляемся от кашля при помощи домашних средств. Давайте покажу вам одно из чудо-средств, которое помогает нам очень быстро избавиться от кашля. Нарежьте одну луковицу на средние кубики и залейте 1 стакан молока. Лучше, если это молоко будет домашним. Отварите и дайте настояться пару часиков. После уже можно будет применять. Процеживаем, и наше средство готово. Применять по 1 столовой ложке через каждый час. Вот и все, даже детям нравится это средство от кашля. Дамы и господа, покажу вам, как приготовить чай от кашля. Также этот чай помогает от бессонницы. Этот чай нам всегда помогает и успокаивает наш кашель. Мы всегда его готовим. Для чая нужно взять 3 лавровых листиков и 1 стакан воды. Как закипит вода, уменьшаем огонь до минимума и оставляем вариться еще 5 минут. Процеживаем чай через сито, добавляем к нему 2 столовые ложки лимона и 1 чайную ложку меда. Ну все, наш чай готов. Не болейте. Желаю вам здоровья.